Милана, ну-ка. Сейчас. Колесики сделаем. Да? Такие. Вот такой. Вот сюда ставим. На радиодаче удачный момент. Телефон в Москве 8. Находится сейчас к маму вам. Хочу сказать для тебя песню желтой. Красиво радиодача. Сейчас. Угу. Нажми, смотри, не держится. Тимуру хочу это заклеить. Я только до 6-й страницы дошла. Да, и колесики. Это ось. Я сюда точку ставлю. Не, это не сюда. Нам все равно. Чего все равно? А ты же другой сейчас собираешь. Нет, это тоже нужно. Что произошло? Это. В общем, вот такие вот прозрачные штуки делаем. Прозрачные кругляшки. Видно вам? Сейчас я... Но есть любовь, а где другой? Услышать его хочет каждый всегда. Услышать его Давай, показывай. всегда. Вот. Смотрите. Это бампер, по-моему. Ага. Всё? Следующее. Давай следующий. Скажи, мы все собрали. Дальше нам. Милан, покажи, что собрала. А. Помогаешь Тимуру? Это все равно не так будет. Не так? Она собрала же. Вот так вот. И вот так. Не хочешь машинку, а что хочешь? Что хочешь? Квадрокоптер собрать? Так, и дальше нам нужна тоже такая же. Вот. Смотрите.
Угу, видно, да. Следующее нам нужно. Мам, упала. Сейчас подниму. Чё? Машинку не хочет собирать. В смысле? Что ты хочешь, мама? Вот, Ну не собирай. вот так вот. Слушай, вот эти синие, вот в дырочки вот эти протащить. А вот эту крестовую вот в эту дырку. Сейчас. Сейчас, подожди. Раз. Давай, показывай. Вот. М. Машинку. Дальше. Пойдем, у тебя там Лего есть. Не буду машинку. Ну, давай, вылазь. Нам нужно вот такую вот штуку. Сейчас, подожди. Точнее, две такие. Ну, где Мгм. вторая такая. Вот. Вон же она лежит. Ага. Миланка собрала. Угу. Две такие. Сейчас, подожди. Вот такие вот. И нужно собрать вот так вот. Вот эти две. Вот так вот. Вот эти ставим вот сюда. Сложно. Вот так вот. Отдыхаем вместе. Ну, ты же не хочешь машинку, сказала. Дальше нужно закрепить эти вот этими серыми. А эту. Бежевые. Дальше что у нас? Две вот такие вот. Покажи. Давно придумано. Вот, смотри, что Все все. состоялось, быт, работа и семья. Очнулся, Теперь нам нужно. в этом муте. Тебя увидел. Now's our time, there's no slowing down, babe. We are the people over you. Don't look back, it's a roller coaster, baby. We are the everlasting truth. And so we sing and dance, never think about tomorrow, what it brings. For now, we're living in the moment. To take a chance. Вот передние колеса так должны двигаться. Угу. Так, Милан, отдашь колесики? Да, мои. 5. Пятерная штука. Одна. Ее надо поставить к бамперу. Мои. Видать. Мои. Сетка. Ой. Теперь нам нужна такая штука. Эти синие кольки ставим сюда. Мам, синие. А, синяя? Да. Вот эти вот так и красную сюда.
А их ставим вот так к бамперу. Тимур, а если мы на это возьмем, на робототехнику сюда, можно будет моторчик делать, чтобы он двигался? Нет. Нет? Там есть какая-то хрень, канал какой-то у них есть. Почему нельзя-то? Можно? Мы исполняем ваши музыкальные пожелания. Телефон 48 38 33. Код города 8362. Реклама. Это лето, а также база на Да. Звоните. Шестеренка сеть. Вот. А еще, Здорово. вот, смотрите, снизу. Вот, дергаешь вот эту шестеренку и... Это самые простые механизмы. Так. Вот это нам берем. И вот это. Их две надо такие. Зачем мне интересно? Знакомый голос, что когда-то прошептал люблю. У мечты, надежды, город, счастье ищу. Я надеюсь достучаться. Я хочу любви, как в первый раз. На пороге плачу счастье. Не забывай. Руки ночь возьму. За небо загляну. Сиденье все, кстати. Так. Дальше. Берем. 4. Вот такие. Раз, 2, 3, 4. 2 вот такие. Потом еще 2. Тимур, давай, спасибо. Милана тебе печеньку подкрепиться принесла. Будешь, Тимур? Да. Еще На. раз. Тимур, держи. 2. 2. Радиодача. Чтобы наступила благодать, давай-ка сядем в этот старый катерок. А до него рукой подать, чтобы наступила благодать, давай-ка сядем в этот старый катерок.
Это что, это кабина получается, да? Да. Круто. Сейчас следует. Кстати, это практически это единственная вот такая вот пластинка в этом наборе. Из Лего, да, Ну из да. обычного? Ну, вот это еще из обычного. Но ее создали, наверное, совместно с Лего Техник Лего. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Да. Это не особо торжественно было. Следующую. Берем вот такую и две такие. И прицепляем. Милана, Че? бинокль. Нету. Это еще один. Обидные слова. Ты думаешь, что я вернусь в любовь и загорится Погодите, сейчас приду. и заиграет сердце Дальше. Вот этой вот штукой заезжаем вот так вот. что я вернусь в любовь и загорится Да. вместе вновь и заиграет сердце страсть и надо мной. И колеса поставить. Ты думаешь, что я вернусь в любовь? Вернусь в любовь. Летнее настроение на радио Дача. Как высоты работает? Ей, в принципе, двигаться надо ей. Что ей гибкость развивать у нее природная такая. Ей Давай. Давай. Давай, сюда. Давай. Подъезжай. Стоп. Угу. Выгружайся. Угу. А что у тебя в кабине? Хаос какой? А? Что в кабине случилось? Драка, наверное. Драка? Детали? У нас водители не дружат. Так, сейчас. Вот Да, это. вот погрузили все теперь. Тимур, посмотри, что у тебя в кабине. Сейчас погрузим кое-что. В кабине. Все, поверну. Так, вот, погрузили новый груз. Давай, прицепляйся. Забирай. Я подержу. Давай. Все. Поехал. Мы собрали вот такой вот. Фигач. Вот такой вот грузовик, у которого, смотри, вот крутишь вот эту шестеренку, и он выгружает вот этот Ах ты. прицеп. Классно. А еще он может забрать его сам.
Классно. А еще можно поворачивать с помощью вот этого. Тимур, ты рукой закрываешь. Неудобно Еще снять. можно поворачивать с помощью вот этой шестеренки, которая прикреплена сверху. И сейчас. Давай. Вот так. Вперед. Миланки. Миланки, дай покрутить. Не сможет, нет? Не думаю. А? Не думаю. Угу. Всем пока и до скорых встреч. Мам, попрощайся. Пока, всем пока.